зовут Арина. Сегодня я ходила гулять в Сормовский парк со своей собакой. Мы веселились, бегали и играли, не замечая, как летит время. А это мое самое любимое место в парке – Сормовская набережная. Тут я люблю посидеть на корнях деревьев и о чем-нибудь помечтать или просто подумать. Потом пошел сильный дождик, и я поспешила с Чарли в машину, чтобы поехать домой. Мне понравился этот день. Несмотря на дождик, я провела его весело и с пользой. Как ты провела свой день?